Пап, что? Из-за меня сегодня заплакала девочка, но я не хотел этого делать. Что случилось? Ну, она сказала, ты прикольный. Я ответил, это круто. Ага. И она спросила у меня, ты меня любишь? И ты ответил? И я ответил, послушай, ты не хочешь быть солнцем в моей жизни? Понял. А она ответила, о, потому что я такая яркая. А ты что сказал? И я сказал, ну типа, но сперва ты можешь начать с того, что будешь находиться на расстоянии 93 миллиона километров